всех земляков со знаменательным событием – столетием образования Чувашской автономной области. Эта знаменательная дата символизирует единство, мир и согласие нашего многонационального народа. Чувашская республика славится своей богатой историей, традициями и неповторимым национальным колоритом. Мы по праву можем гордиться своим великим прошлым и славным настоящим, своими выдающимися земляками, среди которых немало ученых и поэтов, спортсменов и космонавтов с мировой известностью. Желаю всем жителям республики крепкого здоровья, благополучия, уверенности в своих силах, побед и свершений во благо родной республики.